Вот сегодня у нас 4 ноября. Поздравляю всех с праздником. У нас пошел снег. На самом деле у нас метель. Вот. А градусов у нас всего лишь -1. Пойдемте покажу, как пчелки сидят. Вот те вот. Сами посмотрим. Тот улей, который сверху шумел. Не знаю. Мне кажется, что самое больше он собакуля моя сидит. Мне кажется, все-таки там, не знаю, сейчас посмотрим. Вот пришла зима. Сейчас посмотрим. Что-то тихо сегодня. Может быть, успокоились. А, все, собрались. Короче, я все понял. 2 клуба. В семье 2 клуба. Пойдемте, сейчас покажу те еще семьи. Сейчас закрою, покажу те семьи, которые сидели. На самом деле на улице хорошо, тепло. Снежок идет. Пчелы зимуют. Но вот хочу нуклеусы уже убирать. Вот одной рукой неудобно. Вот подошли, сейчас вот открою, покажу вам. Вот, все-таки успокоились. Но мне не нравится, как клуб. Вот здесь открыла вентиляцию им. Уже, не нравится. Вот как-то они прижались. И они растянулись всего лишь на 3 улочки по всем. Вот, не знаю, положил палочки, перейдут, не перейдут. Вот, не знаю, вот как. Не буду, конечно, открывать. Ну так, пойдемте еще покажу одну. Вот еще одна семейка. Да, тоже открыл. Всем я открыл уже, потому что приходит время, пока не все, потому что влага. Пчелки все-таки успокоились, ушли вниз. Влага, когда занесем, откроем. Я говорил, вся влага уйдет. Вот, вот так. Вот такая у нас погодка. Нуклеусы начали потихоньку заносить. Вот еще у нас стоят, засыпаны снегом. Сейчас буду потихонечку все убирать, потому что вон все литки, все позасыпало у них. Ничего страшного в этом нет. Можно сильно не открывать, литки не очищать, чтобы их не забило. Вот снежком. Вот такая у нас погода. Плохо, что нет морозов. Вот так. Вот эти все позасыпало. Вот у нас вот такая погодка. Хотел с вами поделиться. Вот. Синичкам вон сало повешали. Клюют, потому что достали. Лезут, долбают улики. Вот. Вот они, синички. Пойдемте там покажу, как наши пчелки зимуют. Завтра собираюсь ехать еще на другой тачок. Сразу. Он у меня находится 120 километров. И хочу сразу в рамки заказать. Заказать еще и забрать. Вот. Вон там тоже у нас пчелки стоят, зимуют. Вот. Там вот тоже пчелки у нас стоят, их не видно, тоже зимуют. И тут все подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем мир, добра в каждом доме. Колоду еще не начали делать, вот начнем скоро делать. Все, всем удачи, хорошего дня.